Вы знаете, дорогие друзья, сегодня прекрасный день. Слава нашему Господу! Бог сегодня нам даровал прекрасное время. Сегодня день воскресный перед нами, и пусть возносится Богу хвала. Вы знаете, очень прекрасно быть сегодня в Доме Божьем. И это великая милость от Господа, что мы сегодня не где-то в другом месте, но мы сегодня пришли именно в Дом Божий, где совершается Божья работа. Однажды кто-то из братьев сказал, что Дом Божий – это и родильный дом, вы знаете, это и Дом Милосердия, это и больница, Где Господь перев'язує раны нашего сердца, врачує нас, укрепляет нас, и мы дальше идем к тому завещанному, обещанному Богом Царству, которое мы ожидаем от нашего Господа Иисуса Христа. І я желаю также в этот вечерний час по милости Господне поділитися поделиться Словом Божьим. Всем нам знайомі місця священного Писания. Вы знаете, я молился, ехал сюда к вам, молился, Господи, что мне сказать в этой церкви? Господи, даю Тебе Слово. И вы знаете, положилось на сердце зачитать Слово Господне, которое записано в 2 книга Царств, 5 глава. Такое славное место Священного Писания. Это 17, -й, 17 -й стих. «Когда филистимляне услышали, что Давида помазали на царство над Израилем, то поднялись все филистимляне искать Давида. И услышал Давид, и пошел в крепость. А филистимляне пришли и расположились в долине Рефаим». И вопросил Давид Господа, говоря, «Идти ли мне против филистимлян? Придашь ли их в руки мои?» И сказал Господь Давиду, «Иди, ибо я предам филистимлян в руки твои». И пошел Давид в Алперацим, и поразил их там, и сказал Давид, «Господь разнес врагов моих передо мною, как разносит вода, по всему и месту тому дано имя в Алперацим. И оставили там филистимляне и истуканов своих, А Давид с людьми своими взял их, дорогие друзья, славные события произошло в Израиле. Давид, Бог, исполнил обітування своему помазаннику, своему мужу, которого звали Давид, и вы знаете, Он взял написано крепость Сион, вошел в Иерусалим и был помазан на царство над Израилем, слава нашему Господу! И вы знаете, в это время филистимляне услышали, что в Израиле, что Бог посетил Израиля, что там помазан помазанник Господний, что Давида помазали на царство. И вы знаете, поднялись филистимляне, чтобы пойти и сразить Давида. Написано, поднялись и искали его, чтобы его погубить, дорогие друзья. Вы знаете, читая это место Писания, так для себя думаю, Господи, как часто враг, он видит наши успехи, Друзья. Как часто он видит, когда Бог нас благословляет, когда Бог нас наполняет своей благодатью, наполняет нас своей силою, когда мы переживаем Божий удел. Друзья, вы знаете, часто враг, он поднимается против нас. У него есть одна цель – чтобы не было успеха в Израиле, чтобы не было в Израиле праздника, чтобы не было в Израиле среди Божьего народа, чтобы не было Божьего благословения. И вы знаете, поднялись филистимляне, написано, и искали Давида. Вы знаете, друзья, я вспоминаю одно событие, которое произошло в жизни Даниила. Это был успешный Богом человек. Это был Божий помазанник, Божий сусуд, Божий пророк. Там, в той израильской земле. И пришло время, когда дьявол сильно позавидовал Давиду. Вы знаете, через тех людей, которые были при дворце царя Дария, они видели, что с, Давид, что с Даниилом был Бог. И написано, они хитростью подошли к Дарию, создали такой указ, Дарий его подписал. И Давид был брошен в ров в Я не буду долго распространяться, все мы прекрасно знаем это место Писания, друзья. Но вы знаете, но Бог пошел с Даниилом, слава нашему Господу, в тот львиный ров, и Его сохранил, слава Иисусу. И вы знаете, и в этой ситуации Бог был с Давидом, потому что Давид был с Господом. И Писание нам говорит такие слова: и вопросил Давид Господа: идти ли мне против Филистим, предашь ли их в руки мои. И Господь говорит: Иди и придай их в руки Твои, и дал Бог победу Давиду, слава Иисусу. И написано, И разнес врагов Давида, как разносит вода. И вы знаете, пришла великая победа в Ізраїль. Бог утвердил сраставание своего помазанника. Бог утвердил, что действительно Боже помазание, Божия благодать, она присутствует в жизни этого Божьего человека. Бог дал победу среди врагов над врагами Давида, друзья, слава Иисусу. И вы знаете, вроде, вроде бы такое славное событие, вроде бы такая прекрасная радость. Сердце, думаю, Давида было исполнено Божьего присутствия. Господь вошел, Господь пришел и дал милость, дал победу. Слава Иисусу! Но вы знаете, читая дальше такое событие, написано дальше такие сказанные слова. «И оставили там филистимляне и стуканов своих, а Давид с людьми своими взял их». И вы знаете, я так читаю, думаю, Давид, зачем тебе эти истуканы? Вы знаете, обычно всегда, когда мы читаем историю других царств, государств, они и шли, со, все э, иноплеменные народы они шли на, на битву, и вавилоняне, и филистимне, и амонитяне. Они шли, знаете, со своими там разными хоругвами, со своими разными там богами стуканами, кадили, поклонялись им. Это было, знаете, не простые были истуканы, они были серебряные, золотые, вы знаете, разные такие драгоценных камней, хорошо украшенные. И люди им поклонялись, разные молитвы, заклинания произносили, э, ворожили, как в свое время на Навуходоносор, он также ворожил, вы знаете, когда шел на Иерусалим, чтобы боги дали ему благословение, как бы со, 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 с той стороны. Но вы знаете, когда бог дал победу Давиду, то эти люди, они убегали от э, полчищ Израилевых, от полчищ народа Господнего. И они эти все свои истуканы, не просто побросали и в страхе и трепете убегали, потому что Бог дал победу помазаннику своему. Слава Иисусу Христу, друзья! И вы знаете, Давид написано в Писании, и оставили там филистимляне стукану своих, а Давид с людьми своими взял их. И хочется задать вопрос, Давид, Бог тебе дал победу, Давид, Бог дал тебе благословение, зачем же тебе эти истуканы? Неужели они принесут тебе благословение? Давид, зачем ты их взял? И вы знаете, я, я, я когда читал это место Писания, задавался вопросом, я не мог этого понять, почему так сердце Давида повернулось, почему он так расположился взять этих истуканов для себя. И когда я читал э, параллельное место, которое как бы как идет для, для нас как разъяснение, это написано в книге Паралипоменон, написано как бы параллельное место Писания, сказано так: и пошли они в Алпирацин и поразил их там Давид. И сказал Давид, сломил Бог врагов моих рукой моей, как прорыв воды, по и дали имя месту тому вааал-пирацим, и оставили там филистимляне богов своих, и повелел Давид, и сожжены они огнем, слава нашему Господу, друзья. Вот для чего Давид дал повеление своим воинам, чтобы они пошли и собрали тех богов, друзья, в той долине Рифаим. Вы знаете, я так представляю себе такую ситуацию. Вы знаете, там была большая битва, там в той долине Рифаима. Это было непростое сражение. Не такое, как сегодня там у нас на Востоке. Вы знаете, люди нажали кнопочку, и там все произошло, там взрывы. Вы знаете, это стрелянина. But там такое не было сражения, там были кони, копья, мечи. Это была, знаете, такая тяжелая битва, такое большое сражение, когда люди прилагали особенную силу. Вы знаете, нуж... Давид нуждался в Господе, и Бог дал милость свою, дал победу. И вы знаете, эти утомленные воины, изнемогшие, уставшие после этого сражения. А возможно, долина Рифаим это большая такая долина, большое такое место. Это у нас, знаете, такое не маленькое такое было поле. Это была большая такая местность, которая, возможно, была усеяна теми, теми идолами, теми божествами, богами. И вот Давид дает распоряжение своим слугам, своим воинам, своим сподвижникам. Говорит, пойдите и соберите это божество. И вы знаете, они утомленные, издебовшие, но они пошли и собирали. Как бы это не было тяжело им, как бы им не было трудно это дело, друзья. Возможно, они хотели после битвы, вы знаете, успокоиться от сражения, напиться воды, немножко отдохнуть. Но приказ царя есть приказ царя. Друзья, и вы знаете, я думаю, Давид, для чего ты дал такое повеление? Для чего ты своих войн утруждаешь делать такую нелегкую и непосильную работу? Пожаление своїх своих Вони тяжко сражались, они много силы потеряли, Давид, пускай бы они отдохнули немного. Но вы знаете, давид это был необыкновенный человек, слава Иисусу. Вы знаете, это был Божий помазанник. Это был не просто помазанник, это был человек по сердцу Господнему, о котором Бог говорит, что нашел я мужа по сердцу моему, Давида, сына Иисеева, который исполнился желание сердца моего, слава нашему Господу. Вы знаете, Давид любил Господа. Давид любил и Иисуса Христа, Он любил небесного Бога, Бога Авраама, Исака и Иакова он любил закон Божий. И вы знаете, он хорошо знал Писание. И вот я, знаю, я думаю, что Давид он очень прекрасно знал то место, где Бог давал такое повеление рабу Господню Моисею. И где Бог говорил такие слова. Я зачитаю, это 7 глава книги Закона, 22 стих, сказано так. «И будет Господь Бог твой, и изгонять перед тобою народы сии мало-помалу». Не можешь ты истребить их скоро, чтобы не умножились против тебя полевые звери. Но предаст их тебе Господь, Бог твой, и приведет их в великое смятение, так что они погибнут. И предаст старей их в руки твои, ты истребишь их, имя их из-под небесной. Не устоит никто против тебя, доколе не истребишь их. Кумиры богов их сожгите огнем. Не пожелай взять себе серебра или золота, которые на них, дабы это не было для тебя сетью, ибо это мерзость для Господа, Бога твоего» и не вноси мерзости в дом твой, дабы не подпасть заклятию, как она. Отвращайся сего и гнущайся сего, ибо это заклятое. Слава Иисусу Христу, друзья!» І Давид прекрасно знав Слово Божє, алфа і Омега. Давид знав Господнє повеління, друзі, Божью волю, Боже бажання, бажання святого Бога, Воно було в серці Давида, дорогі друзі. І Давид прекрасно розумів, що завтра на цьому полі будуть пастухи погонять отари овец. Завтра на цьому полі будуть пастухи гнать овечек пасти на пажиті. знаєте, вони увидять тих увидят тих розбросаних ідолів. І пожелають взяти себе то серебро, то золото. внесут в свои домы, дорогие друзья. И Израиль будет терпеть поражение, дорогие, дорогая церковь. Израиль понесет большой урон от Господа. И Давид переживал за это. Давид понимал, что завтра на этом поле, возможно, дети будут играть в свои детские игры. И кто-то из детей увидит божество, вы знаете, спокуситься взять серебра или золото, понесет в свой дом. И завтра будет повергаться перед ним, поклоняться ему и оставит служение живому Богу. И вы знаете, Давид понимал, что как бы не было сейчас тяжело, как мы сегодня не устали. Возможно, силы уже их оставляли. Друзья, они уже, возможно, мечтали пойти в свои домы, к своим сыновьям, к своим женам, к своим дочерям. Но вы знаете, он Давид понимал, нужно пойти и собрать. Нужно придать огню по Писанию, по Слову Господнему. Совершить, дорогие друзья, то мщение тем богам чужеземным. Слава нашему Господу. И вы знаете, эти войны, они пошли и собрали и придали огню. И Господь, дорогие друзья, сопровождал Давида и на подальшее время жизни. Слава нашему Господу! Вы знаете, Давид понимал, что завтра филистимы не придут опять. Он понимал, что завтра враги Господни опять окружат Израиля, ополчатся против народа Господнего, народа избранного. И Давид понимал, Господи, будешь ли ты среди нас, если кто-то домой принесет кумиры, если кто-то домой возьмет из божества. И вы знаете, Давид пошел и собирал, и предали их огню и Господь сопровождал помазанника своего. Слава нашему Господу, друзья! Вы знаете, сегодня и у нас в нашей жизни подобна такая же битва, как была в свое время в жизни Давида, друзья! Вы знаете, эти битвы, они постоянно приходят в нашу жизнь. И великий Бог, Он по своей великой милости подает нам свои победы, слава нашему Господу. Вы знаете, друзья, часто бывают эти филистимляне, эти духи и славы поднебесных, они приходят в мою и в вашу жизнь и желают нанести нам, возможно, роковое поражение, желают найти, найти эти те щелинки, те слабинки в нашей жизни, чтобы нас с вами поразить. Чтобы нас, сами вы знаете, лишить Божьего благословения, Божьей благодати, чтобы лишить нас молитвы, друзья. Как все время эти люди подсматривали за Даниилом, и они увидели, что успех Даниила ни в чем ином, не в его мудрости, друзья, не в, в его красноречии, а в том, что Даниил три раза открывал свои окна в сторону Иерусалима и с верою в сердце взывал к Богу Авраама, Исаака и Иакова, слава нашему Господу, опираясь на Божье обетование, опираясь на книгу Прока и Еремии, он молился к Господу, и 21 день он сетовал перед лицом Господним, и поднимал свои руки к Господу, и нуждался, чтобы Господь, Господь исполнил то слово, которое он давал народу Божьему. Он не знали, в чем успех Даниила, друзья, потому что он молился. Вы знаете, в этом есть и наш успех, слава нашему Господу. В этом есть и наш успех, друзья, в этом был и успех Давида, когда филистимляне пришли к нему. Вы знаете, он не собрал там совет, он не начал там какие-то стратегии там решать, предпринимать по своему человеческому рассуждению и умозаключению. Хотя Давид это был успешный человек, вы знаете, это был хороший лидер, но его успех и его благословение заключалось в Господе. Написано, когда Давид услышал, что филистимляне пришли, он пошел в крепость и начал вопрошать Господа. Он пошел на свет Божий, друзья, и Бог дал победу Давиду, слава нашему Господу. Вы знаете, сегодня и мы нуждаемся в победе от Господа. Сегодня и мы нуждаемся в Божьей милости. В это время последнее, когда Бог готовит Церковь свою к переселению, когда Бог приготовляет уже свою голубицу к той славной встрече с Церковью своей, с той, которую Он купил на том древе креста, с который которой он, дорогие друзья, рождал там его на древе, проливая свою святую кровь, принимая поругание, проклятие за тебя и за меня, чтобы дать нам свободу, чтобы мы шли путем побед, друзья, чтобы мы, знаете, чтобы мы шли за Господом не воздыхая, но чтобы мы шли за Господом воспевая и прославляя святого Израилева, слава Иисусу Христу, дорогая церковь, дорогие братья и сестры. И вы знаете, как прекрасно, когда Бог дает нам победы, когда Господь нас сопровождает своим помазанием, своей благодатью, когда Он дает нам свое руководство, когда Он дает нам свое ведение. И мы видим ту, ту дьявольскую работу, друзья. Вы знаете, как прекрасно, когда Бог дает нам свою милость, и мы дальше идем за Господом, когда враг, он ополчается перед нами, когда он желает погубить нашу душу, но мы взываем к Господу, и Бог нам дает свою милость и дает нам свою победу. Слава Иисусу! И вы знаете, дорогие друзья, но как бывает в нашей жизни, так, так было и в жизни Давида. Вы знаете, когда эти филистимляне убежали, они разбросали тех богов, они разбросали, они разбросали тех идолов, и Давид переживал, чтобы никто это не взял к себе домой. Давид переживал, чтобы не подпал Израиль под заклятие, чтобы благословение не отошло от израильского народа. И как тогда эти идолы были разбросаны по той долине Рифаим, вы знаете, сегодня враг, он разбрасывает эти идолы и в нашей местности, вы знаете, и в новозаветнее время. И казалось бы, Господи, где же те идолы, правда или нет? Где же серебряные боги? Где те золотые боги, друзья? Но вы знаете, это дьявольская, дьявольский задум, это бесовская работа, чтобы сегодня новозаветные христиане после Божьих побед, после Божьего благословения, после Господней благодати, после, возможно, прекрасного служения, после хорошей проповеди, обратились не к Господу, обратились не к Святому Израилеву, а обратились и пособирали тех идолов, тех богов, и внесли их в свои дома, и стали перед ними кланяться, повергаться, вы знаете, отдавать им свое время, Возможно, даже платить им свои деньги, свои финансы, отдавать свое трудовое за то, что не насыщает, отдавать то, что не хлеб, дорогие друзья, то, что не принесет успеха нашей душе, то, что не даст, не даст нам победы во Христе и Иисусе. Это дьявольская работа, дорогая церковь, дорогие друзья. И вы знаете, я вспоминаю одну такую историю, которая произошла в жизни израильского народа, когда Господь давал победы Израилю, когда Израиль шел из Египта, и раб Божий Моисей, он уже отошел в вечность, а него восстал Иисус Сынавин. И вы знаете, они, они подошли к городу Ерихону, который был укреплен большими стенами, большими мурами. И вы знаете, Господь дает откровение Иисусу Навину и говорит, обходите Ерихон каждый день по одному разу, а в седьмой день обойдите его семь раз – і я дам победу. і ви знаєте, вони так і исполнили Слово Господнє, і Бог дав великую победу і народу Ізраїльському, слава нашому Господу. Но Бог говорив таке предупреждення, і Ісусу Навин говорить, що город этот буде під закляттям, И не пожелайте взять себе домой ничего, потому что чтобы не навести гнева Моего на народ Израильский. И вы знаете, и Бог дал победу, Бог дал славную свою милость народу Господнему, слава Иисусу. И рухнули стены иерехонские, как вроде бы их бы и не было, дорогие друзья. И вы знаете, И вошел Израиль в этот Иерекон, и Господь предал Его в руки народа Господнего, слава Иисусу. Но вы знаете, дальше небольшой город Гай. И вроде бы не нужно было бы туда трудить и много людей. Для чего туда трудить все общество сынов Израилевых, все то войско? Только пошли три тысячи из сынов Израилевых. И обратились в він падає на письменно в бегство. Иисус нами падает на свое лицо, вопрошает Господа, Боже, почему так случилось, Господи. Если так будет и дальше, Господи, то для чего ты нас и выводил из египетского пленения. Но Бог говорит Ему, для чего ты пал на лицо Твое? Говорит, Израиль согрешил, и взяли из заклятого, и положили среди шатра Своего. Говорит, и не могу далее идти с народом моим, дорогие друзья. И Бог дает повеление, помазаннику Своему, говорит: и вот истреби заклятое, истребие. Среди народа моего, говорит, чтобы я дальше пошел, как бы с народом моим. И написано в Писании, и Бог вскрывает, дорогие друзья, того, кто взял из заклятого, Бог вскрывает того человека, который взял и положил в своем шатре, закопал. Написано, Ахан, сын Хармия, сын Зары, он взял и положил там том шатре которому полюбился та синарская одежда, слиток серебра в 200 циклей и кусок золота весом 50 циклей. Написано, полюбилось его сердцу. Он это увидел там среди тех богатств, среди того, того иерихонского имущества. И вы знаете, и прилепилось это к его сердцу. Он положил его там в своем шатре. І Бог Ізраїля. Дорога я церква. Ви знаєте, я говорю это в первую очередь к своему сердцу, потому что также нахожусь в плоті, думаю, Господи, дай Твою милость, Ісус. Дорогие друзья, Бог не изменился. Вы знаете, Он вчера, Он сегодня, и Он вовеки тот же самый. И как Он в свое время сопровождал церковь свою, первоначальное время, когда Он благословлял свою церковь через своих пророков, через своих помазанников, когда малодушные люди, рыбаки, вы знаете, обратились в бегство, когда, было, когда Христа предали на распятие, Петр первый отрекся, хотя он говорил, я никогда не отрекусь. Но вы знаете, ну, когда сошла сила от Господа в день Пятидесятницы, тогда Петр он уже не молодушествовал. Слава нашему Господу! Вы знаете, он встал вместе с двенадцатью, и он произнес пророческое слово, которое было сказано в свое время через пророка Иоиля, что говорит, и будет последние дни, и зальет духа моего на всякую неплоть, и будут прощаться сыны ваши, и дочери ваши, и юноши ваши будут видеть видения, и старцы ваши будут вразумляемы сновидениями. Слава нашему Господу! Друзья, Петр не молодушествовал, потому что сошла сила от Господа. И вы знаете, мы сегодня также христиане последних дней мы нуждаемся в силе от Бога. Вы знаете, передо мной только что брат говорил слово Господне. И вы знаете, он говорил зов своей души. Он говорил желание своего сердца, чтобы церковь была в и святым духом. Чтобы она была исполнена дорога святого духа. Чтобы она пела Господу песни хвалебные в духе святом. Чтобы она пела Господу, вы знаете, песни хвалы на иных языках, как дух дает провещевать. Вы знаете, дорогая церковь, Бог, Он не поменялся. Он не изменился, как Он провожал церковь свою, в те первые дни, в апостольское время, так Он сегодня готов руководствовать нас дарами Святого Духа, так Он готов помазанникам Своим давать откровение, ведение, мудрость и благодать Свою, чтобы, чтобы заграждались всякие уста, дорогие друзья, чтобы заграждалось всякое нечестие, всякое беззаконие, потому что Бог не изменился, слава Иисусу Христу, дорогие друзья, вы знаете, я благодарю Господа за Божью милость, я благодарю Господа, что Он не изменен Бог, Он не человек, друзья. Он не судит по взгляду очей своих и не по слуху ушей своих. Он решает дела. Но он решает дела свои по правде. Он решает дела свои по истине, дорогие друзья. Но нам сегодня нужно, братья и сестры, пересмотреть свои сердца. Нам сегодня важно пересмотреть наши домы, дорогие друзья. Нету ли там из заклятого. Вы знаете, Бог давал милость Ахану. Бог давал Ахану возможность покаяться, исповедоваться. Вы знаете, вынести это все, придать огню. Я думаю, что если бы Ахан в первоначальное время как только он увидел то поражение Израиля, если бы он сразу себя осудил, если бы он сразу вынес себе приговор, сказал Господи, это из за меня, Господь, я взял из заклятого, Боже, я положил его в своем доме, Иисус, я не должен был этого делать, Господи, прости меня. Я думаю, что Бог бы обязательно бы явил милость Ахану, правда или нет? Много милостивый Бог, который любит милого, друзья, который любит прощать, который отдал сына своего ради всех нас, не дарует ли с ним нам и всего слава нашему Господу и сегодня Он ждет от нас дорогие друзья нашего решения сегодня Он ждет от нас нашего решения сердца пойду домой и пересмотрю свое состояние пойду сегодня домой и посмотрю свое сердце чтобы Господи ты был в моем доме чтобы Твое благословение оно сопровождало мою внутренность чтобы мне переживать Твою силу в жизни своей чтобы мне переживать Твое наполнение в жизни своей Господи руководи меня Твоим советом Алфа и омега с кем я власть, с Дорогие друзья, Бог сегодня на этом месте, слава нашему Господу. И я не знаю, как вы на сегодня переживаю присутствие Господне от начала этого собрания, потому что есть вечный Бог, который сотворил небо и землю. Как написано в Писании, разве ты не слышал? Разве ты не знаешь, что вечный Господь Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает, и разум Его не исследим. Он дает утомленному силу и знимушему одарует крепость. Утомляются и юноши и осбивают и молодые люди падают, а надеющиеся на новость подобно, вятся в силе, поднимут открыли как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся.